Деревяха тоже имеет конструкцию шип-паз, собирается на замочке, и вот такое у нас деревянное покрытие. Кладется прям непосредственно поверх лак, иногда даже прям по перекрытиям такое любят класть. Но какая здесь проблема у такого покрытия? Во-первых, даже вот здесь уже видно, что она выгнутая. Она просто лежала вот в офисе, ездит тут с нами вот по всем стройкам уже несколько лет. Такие полы чаще всего скрипят, рассыхаются, точно так же, как имитация бруса на стене, появляются довольно существенные щели, туда набивается мусор. И все это, опять же, когда мы ходим, все это гуляет, скрипит в силу того, что доски выгибаются либо выпуклой, либо впуклой стороной.